Бахмут, дорога, трасса Лисичанск-Луганск. Не разорвавшиеся мины, снаряды, асфальт буквально усеян осколками и брошенными боеприпасами. Среди ополченцев Екатерина. Месяц она не видела своего мужа, он в плену в Харькове. Мужа жду. Надеюсь, что он уже будет на обмене. Луганск дает нам ступи. человека. Мы перейдем 16 и по Донецку 36 на 37. Вместе с Екатериной на передовую едут и другие родственники ополченцев. Длинный кортеж двигается в сторону Артемовска. Место встречи, то и дело меняется усиленное. Спецподразделение ДНР сопровождает автобус с украинскими военнопленными. Радости нет, что живой, скажем так. Ребята там остались. Не эйфории, ни радости, скажем так, нет. Александр до мобилизации менеджер из Киева. Несколько месяцев с другими силовиками он пробыл под арестом на казарменном положении в Донецке. Жили в отапливаемых помещениях, нары в несколько уровней, трехразовое питание и прогулки. Когда еду на доеду домой, тогда все закончилось. Пока еще ничего не закончилось. Пока даю сижу в автобусе. Две операции, перевязки. Мы едем на 29-й блокпост вооруженных сил Украины на Уралах, по полям и бездорожью, объезжая заминированные участки. В соседнем грузовике везут украинских военнопленных. Первый обмен военнопленными с момента вступления в силу режима прекращения огня происходит ночью на нейтральной территории так называемой буферной зоны. По принципу один к одному 35 военнослужащих украинской армии обменивают на 35 ополченцев. Уже в полях на позициях под Славяно-Сербском мы встречаем еще одну Группа пленных украинских силовиков. 103 человека, большинство из Кривого Рога, мобилизованные в плен сдались в районе Дебальцева. Ополченцы их накормили и дали чистую одежду. Побыстрее домой вернуться и забудется все. Я не думал, что у нас так не между собой. Мне вроде одна из страна была, разделилась. А чем у нас закончится, еще никто не знает думаешь, есть шанс с Украины все-таки остаться ну, единым государством? Если будет нормальный правитель, может и будет шанс. У нас таким, я думаю, президентом. 55-летний Александр на Донбасс мобилизовывался воевать с другим государством, а пришлось воевать со своими же соотечественниками. Плен, по сути, спас его от верной гибели в дебайтерском котле. Я по повестке пошел служить в военкомате, прошел комиссию, и все, призвали принял присягу. До этого я служил в советской армии. Когда у нас уже взяли в окружение, мы вынуждены были сдаться, потому что нас бы тут не было просто. Отношение к этой войне среди них поменяли многие. У многих здесь погибли друзья и боевые товарищи. Пришла повестка. Я вообще не, соображаю. Нафига она? Стравливает нас. После формирования колонны и проверки списков украинских военнослужащих ведут ночью на обмен их встречают командиры и родственники. Колонна почти из 150 военнопленных идет в полной темноте с обеих сторон территории, контролируемые Украиной. Движение то и дело останавливают на дороге. Много не разорвавшихся мин могут быть растяжки. Значит, со стороны ЛНР вернули 16 человек, со стороны ДНР вернули 35, 36 человек, прошу прощения. По украинской стороне ЛНР и ДНР вернула ДНР 37 человек мы привезли и со стороны ЛНР было возвращено, возвращено украинских военнослужащих 103 человека. Видели сильно, да? Допросы, пытки, издевательства, постоянные побои и угрозы, изнеможденные. От украинского плена освобожденные ополченцы рассказывают, как выживали в плену. Так жестоко относились. Пр... Пробили ножом ногу, повредили артерию. Ну а дальше отправили в госпиталь. Босова передали меня. На сторону ЛНР, как Пи ПИ перешел, пи, мне сразу ребята дали обувь. Полторы сутки не пил. И на меня вылили несколько баклашек с водой. Сергей просидел в подвале почти месяц по ночам. Селом не давали спать за поднятие головы. Били ногами по лицу. Я сидел в подвале 25 дней. Одна рука постоянно пристегнута. Жестоко относились. Били периодически. Факт в том, что подвал кидали всех. Ополченец, не ополченец. В ополчение ты вернешься? Да, обязательно. Сергея дождалась жена Екатерина. Они встретились на территории буферной зоны. Дорога домой на Уралах с передовой, затем на машинах до Луганска и Донецка. В ближайшие дни все они готовы вернуться в строй. Станислав Назаров, Василий Харитонов, Геннадий Корнеев, Андрей Руденко. Вести недели. Луганская народная республика.